Добрый вечер, Москва. Как всегда, по четвергам в 8 вечера вы слушаете программу «Дело принципа». Это совместный проект радиостанции «Говорит Москва» и портала balkanist.ru. Сегодня мы будем говорить не вполне про наши любимые с вами, дорогие радиослушатели, Балканы. Говорить мы будем про Кавказ и Закавказье. Совсем скоро будут выборы в одной маленькой, но очень гордой республике, которая называется Абхазия. Наверное, вы об этом слышали. Последнее время довольно много новостей оттуда доносится, очень разноплановых новостей, поддерживающих внимание к региону. И вот буквально сегодня я прочитал, что за неделю до выборов, как это, наверное, не случайно, выборы президента будут там 15 февраля, а 7 февраля уже собираются в тестовом режиме запустить аэропорт Сухума. Первый рейс он собирается принять. Так вот сегодня были такие новости. Сегодня эту тему не только Абхазии, но и в целом тему Закавказья будем обсуждать, на мой взгляд, с лучшим российским специалистом по Кавказу, да не обидятся другие, Сергеем Маркедоновым, профессором МГИМО, руководителем направления постсоветских исследований, программы постсоветских исследований МГИМО. Сергей Мирославович, добрый вечер. Добрый вечер, Олег. Маленькая поправка. Программа называется «Новая роль постсоветских государств». Этот проект недавно реализован в рамках Института международных исследований МГИМО, и вот с сегодняшнего дня я заступаю на эту вахту. Поздравляю. Сергей, ну вот, собственно, немножко предыстории, совсем кратко, не с 92-го, а вот с декабря буквально, с ноября буквально прошлого года в Абхазии произошел как будто государственный переворот. После того, как действующая власть в лице президента господина Бжании поддержала и пыталась провести через парламент законопроект, который, по сути, меняет систему собственности для российского бизнеса в Абхазии, началось, чуть ли не народное восстание. Народное, хотите в кавычках, хотите без кавычек. И в чем причина этого восстания? Для наших радиослушателей поясню. Дело в том, что буквально до сегодняшнего момента ни гражданин Абхазии не имел права купить в Абхазии ничего. То есть вот если мы с вами, допустим, захотим купить домик у моря, хибарку в предместье Гаграх или Пицунды, у нас с вами это не получится. Почему не получится? Потому что по абхазским законам только гражданин Абхазии может обладать правом собственности в Абхазии. И, конечно, это прекрасное, как я помню, мне некоторые уважаемые люди говорили, это же советская Монте-Карло, 200 с лишним километров этого побережья, оно очень заманчивое, очень сладкое, очень интересное для многих, и в том числе для российского бизнеса, который давно, облизываясь, смотрел в эту сторону, чтобы там, может быть, что-то построить. И, наконец-таки, вот буквально в ноябре прошлого года в Абхазии подошли к моменту о том, что да, пора бы уже, наверное, поменять вот этот закон о собственности и допустить не только граждан Абхазии к праву собственности. Но началось вот это восстание, значит, президент сбежал, и были назначены перевыборы. Новые выборы президента, они состоятся 15 февраля, там участвуют 5 кандидатов, не буду сейчас утомлять перечислением кандидатов, тем более гораздо лучше в них разбирается господин Маркедонов, наш сегодняшний гость. И, собственно, главный вопрос, как я со своей колокольни это вижу, это вопрос о собственности. Или нет, Сергей? Вы много так, Олег, наговорили, да, и хочется в силу преподавательского занудства какие-то нюансы расставить. И на самом деле не совсем так многие вещи выглядят, как вы описываете. Первое, да, давайте определимся с понятиями госпереворот. Госпереворот предполагает абсолютный снос власти. Сейчас мы видим скорее массовые протесты и транзит власти. Потому что, смотрите, да, в результате событий ноября, о которых вы говорите, Аслан Бжания покидает пост президента, но его вице-президент, который до этого в 2020 году с ним в паре шел на выборы, продолжает исполнять обязанности главы республики. Затем он уходит на избирательную кампанию, обязанности начинает исполнять премьер-министр Валерий Бганба, и фактически с президентом только премьер-министр тогдашний Александр Анквап уходит в отставку, остальные министры работают. Здесь сноса власти не происходит.
Дальше, если говорить о протестах. Вы знаете, один мой коллега предложил такую шутливую формулировку, ну, в каждой шутке доля шутки только, да, мы знаем. В Конституцию Абхазии внести поправку. Президент Абхазии избирается на всенародных выборах на 5 лет сроком и оставляет свой пост досрочно в результате народных волнений. Потому что после физической смерти второго президента Абхазии Сергея Багапша, вот начиная с 2014 года, фактически все президенты уходят, покидают свои посты в результате массовых протестов. Так было с Александром Анквабом в 2014-м, в 2020-м так было с Раулем Хаджимба. Притом Хаджимба выборы выиграл в 2019 году. Там было много нюансов в этой кампании, ну как бы то ни было, но даже 3 месяца не пробыл президентом. Да, сейчас Аслан Бжания. При том, что власти и оппозиция меняются местами, и очень часто те, кто вчера был оппозиционером, придя во власть, начинают все лозунги власти воспроизводить, и наоборот, те, кто вчера был во власти и защищал некую позицию, начинает программы оппозиционеров, ну, выдвигать уже как свои. Теперь к вопросу собственности и так далее. Это проблема не только собственности, на самом деле это шире, да. Вот есть целое направление в экономике, посвященное психологическому измерению, институциональному. Вот здесь скорее вопрос политэкономии. Любой, кто в Абхазии бывал и кто понимает специфику республики, знает что-то или слышал такой оборот, как проклятие 18%. Что имеется в виду? В канун распада Советского Союза по последней переписи населения СССР 1989 года абхазов на территории Абхазской АССР было 18%. Почему? Это отчасти долгоиграющие последствия времен Кавказской войны, массовая эмиграция, махаджирство так называемое абхазов в пределы Османской империи. Это позиция и политика Грузии по заселению Абхазии, так называемая практика Абхаз-переселенстроя. Зачастую, кстати, это не было связано только с этнонациональными проблемами, хотя и с ними тоже. Ну, банально нужно было делать проекты по коллективизации, индустриализации, а где кадры взять, да? Ну, не тащить же из Сибири. Отсюда вот рядом Грузия, определенная трудоизбыточность, но по факту получилось, что грузин было большинство. Абхазы в Абхазии не чувствовали себя, ну, в полной мере титульной нацией. Чувствовали определенную дискриминацию. И важно то, что даже после военных действий 92-93 года, когда грузинское население либо было изгнано, либо само покинуло пределы Абхазии, абхазы не являются подавляющим большинством. Их немного больше, чем, например, армян. Да и русская община тоже, она уменьшилась, но тем не менее она достаточно важная величина. Ну, в процентном соотношении сейчас сколько абхазов, армян, русских? Очень сложно на эту тему делать однозначные выводы. Есть данные переписи, которые говорят даже об определенном приросте абхазского населения. Они вызывают вопросы. Плюс много абхазов живут на 2-3 дома, то, что называется. Кто-то имеет и имущество, и работу, допустим, в Москве, в Питере, в городах Российского Северного Кавказа. Это территория Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии. Но это небольшой перевес, да, чтобы мы понимали. Армяне и сегодня, особенно в некоторых частях республики, достаточно влиятельная сила. И какие фобии есть в абхазских и элитах, и властных, и оппозиционных? Вот придут богатые русские, да, люди, обладающие финансовыми ресурсами. Все скупят, понастроят 20-этажных домов в Новом Афоне, да, кто бывал в Абхазии, знает, что такое Пицунда, Новый Афон, это уникальные рекреационные территории, это историческая, так сказать, среда, где там Новоафонский монастырь, или пещеры знаменитые, да, или там Сухумский ботанический сад и так далее. Изменят архитектурный облик, да, деньги принесут, определенные инвестиции, но как быть с экологией и так далее. Ведь мы с вами, не будучи абхазами даже, можем поездить по нашим любимым российским городам и весям, и вот мой родной Ростов-на-Дону, чего далеко ходить, да, я приезжаю каждый раз, и сердце не на месте, потому что я вижу, как на улице Пушкинской, на улице Горького появляются 16-20-этажные дома, никак не гармонирующие с образом купеческого Ростова. Да? Или когда мы видим в городе Волгограде, как целые площади занимаются даже объектами культовыми, а они, может быть, и хороши, и справедливость есть, но они не вписываются в тот архитектурный ландшафт. Можем мы понять абхазские какие-то, условно говоря, фобии?
Не просто можем, а должны. Да у нас, извините, вот буквально сегодня об этом тоже были новости, что, мол, собираются снести здание СЭВа, Совета экономической взаимопомощи, бывшее здание мэрии Москвы, что напротив Белого дома, и построить что напротив него? Какую-то очередную башню а-ля Москва-Сити. Ну вот смотрите, да, даже у нас это вызывает цирк вопросы. Вернадского сносят, тоже там вместо него не пойми что предлагают. Дом кино и прочее, Да, прочее. Да, да, и у нас да. вызывает Конечно. у людей, так сказать, это вопросы. Понятное дело, что проблема выступлений в Абхазии, она не столько против России. Вот это неправильная позиция зачастую в СМИ, что вот люди там вышли, они против России. Но понимаете, те, кто вышли сегодня против Бжани, это люди, которые были во власти в 2020 году. Вот я говорил про Рауля Хаджимба, да, свергнутого. Так это люди, которые с Россией те же самые договоры разного рода заключали. Например, соглашение о дружбе, партнерстве, да, 14-15 года. И не просто заключали, имплементировали его. А потом они уходят в оппозицию, повторюсь, вот этот круговорот. Какие проблемы есть системные для Абхазии? Первая проблема, действительно системная, важная, это проблема перехода от конфликтной повестки к мирной. Потому что до сих пор многие политики в Абхазии живут реалиями 90-х годов. Конфликта с Грузией, вспоминают, как это, бойцы вспоминают минувшие дни и битвы, где вместе рубились они. А надо думать о развитии. Где взять деньги? Взять деньги у Грузии можно, но не вариант. Потому что тогда встанет вопрос о том, что абхазский проект надо сдавать в архив. У Турции, а вопрос, а зачем Турции поддерживать конкурента в рекреационной сфере, как вы говорите, Монте-Карло? Чтобы что? Чтобы ударить по курортам Анталии, Измира и других комплексов, кластеров туристических. Ну а в Аджарию зачем Турция Аджария и Абхазия все-таки очень разные. инвестировала? Батуми отстроили турецкие бизнесмены, там турецкие отели. Там есть очень разные факторы в Абхазии и в Аджарии. Их через запятую часто ставят, это неправильно. У Аджарии не было, собственно, национально-государственной идеи и проекта. Они, условно говоря, в 90-е выступали там за приватизацию квадратного километра границы, но это не национально-государственный проект. И это не проклятие 18% и его решение, как у абхазов. Вот. Поэтому от Турции вы не добьетесь, например, госпризнания, да, потому что в случае с Грузией Турция признает Грузию, и более того, в документах стратегического планирования Турции, те, которые открыты для внешнего потребителя, прописано, что Турция поддерживает территориальную целостность Грузии, то есть не вариант, да, получается. Вот. Можно, конечно, там вспомнить разные контрабандные схемы, которые в разные времена турецкие предприниматели, там в основном абхазского происхождения, практиковали, и власти закрывали на это глаза. Но это мелкий гешефт, это несерьезное стратегическое развитие. Россия может это обеспечить. Вы говорили, кстати, о законодательстве, которое стало триггером массовых выступлений. Там ведь не было на самом деле-то речи о том, чтобы россиян допустить к владению, к собственности, ну, в полноценной частной собственности. Там было два варианта в прошлом году. Первый — это так называемый закон об апартаментах и апарт-отелях, которые предполагали строительство апартаментов, апарт-отелей на абхазской территории, но речь не шла о полной собственности. Да, аренда, долгосрочная там и прочее, прочее. Об этом речь шла. Поскольку были общественные выступления и протесты, этот закон в конце концов из парламента отозвали. Вместо него появился не закон, потому что закон предполагает широкое обсуждение с депутатами, а у бывшей абхазской власти, скажем так, ну назовем условно ее бывшей, да, она в переходе сейчас находится, ну пусть условно бывшей, да, с депутатами были довольно сложные отношения, избрали вариант инвестсоглашения. Не надо через депутатов, можно, так сказать, правительство на правительственном уровне его заключить. Потом уже, так сказать, когда оно будет заключено, ну, так сказать, все будут поставлены, что называется, перед фактом. Там-то речь шла об инвестициях, что придут инвестиции. И большая проблема была, опять же, со стороны депутатов какая? Вот я, например, проводил разные полевые исследования, интервьюировал тех же депутатов, они, слушайте, ну мы там порядка 25 поправок предложили, а 2 только приняли. Почему? А проблема ключевая, вот то, что говорят критики власти, сделайте широкое обсуждение. Ну пусть те же российские чиновники приедут, расскажут нам, ребята, мы не хотим вот там вырубать ваши леса, мы не собираемся там строить... То есть на самом деле, извините, что перебиваю, проблема в коммуникации. В коммуникации, корректной коммуникации с российской стороны. Олег, вы очень точное слово использовали, проблема коммуникации. Вот смотрите, да, доброе слово, особенно в отношениях асимметричных союзников, иногда значит
вот извините меня за такой каламбур, да, но в 100 раз больше пистолета, да, переворачивая знаменитую фразу, которую приписывает Аль Капоне. Да, вот смотрите, недавний визит Сергея Владимировича Кириенко в Сухум. А сколько факторов здесь удачно складывается? Вот смотрите, да, сейчас мы не берем там какие-то подводные течения, я не конспиролог, я это не хотел бы разбирать. Возьмем публичную часть. Приезжает человек, родившийся в Сухуме, учившийся там, посещает школу, в которой учился. Для любого абхаза такая верность своему городу, своим традициям, своей школе, своим корням уже в плюс. Все. России ставят несколько жирных плюсов. Дальше человек встречается, в том числе с обычными людьми. Кофе попил, да? Ведь если вы приедете в Абхазию, что поставят в заслугу, например, Сергею Багапшу? Скажут, слушайте, ну по окончании рабочего дня человек выходил там даже без охраны, пил на так называемой Брехаловке в Сухуме, да, этот райончик, где пьют ароматный кофе, там играют в нарды, мог в нарды поиграть, обсудить там про геополитику, там же самые крупные геополитики, да, собираются. Конечно. Вот, и все, да, и множество проблем уходило с этим, да, с нормальной коммуникацией. Я помню даже мои личные встречи с Сергеем Васильевичем, который говорил, слушай, мне, говорят, слушай, зачем, Сергей, ты тратишь время там на каких-то там деревенщину какую-то, да? Он говорит, ну это же наши граждане, как? Я должен, меня избрали, я должен тратить свое время, чтобы я мог, извините, срок свой до конца отбыть, а не уйти под проклятие и прочее, прочее. Так вот, тот же самый приезд Кириенко, да, где он сказал о том, что мы примем любой выбор абхазского народа. Главное, это стратегический выбор, а он пророссийский. Понимаете, вот подобного рода добрые слова, они значат очень много. Я читал внимательно абхазские соцсети после этого визита и так далее. И многие отмечали, вот смотрите, там другие кремлевские чиновники, сейчас никакие фамилии называть не буду, не будем никому делать рекламы, да, и нарываться на сложности, да. А кто не приезжал, кто не ходил, кто не встречался, приехал, сходил, встретился, да. Вот понимаете, если бы подобного рода открытости было больше, и если бы не возникали ситуации, когда иной российский чиновник становится заложником внутриабхазских склок, когда тот или иной чиновник пытается, чтобы себя в Москве выставить, продать, извините, подороже, говорить, вот тот вот предатель, вот этот точно Россию там продаст за углом за 5 копеек, да, за 30 серебряников. И начинают люди в это верить, не проверяя, несмотря какая там реальная ситуация. Вот это создает проблемы, безусловно. Я уверен, что любой абхаз, если с ним нормально поговорить и объяснить, что денег, кроме России, неоткуда взять, плюсом идет в пакет то, что Москва обеспечивает безопасность, это вещи важные. Что касается аэропорта, ну, давайте все-таки разделять две вещи. Вещи, связанные с такой предвыборной вот шумихой, пиаром и так далее. И некоторые вещи вот общекавказского значения. Но его должны были запустить еще в конце прошлого года. Вы знаете, про то, что его должны запускать, я лет 15 слышу уже регулярно. И я не думаю, что проблема здесь в аэропорте как таковом, или проблема в инфраструктуре. Там с этим как раз более-менее все хорошо. Давайте себе представим на секунду, какая реакция будет в Тбилиси на это. Вы же понимаете, что при всех поворотах, разворотах, геополитических, так сказать, колебаниях, любой грузинский политик это осудит. Более того, я вам скажу, грузинская мечта в той ситуации, что для того, чтобы перепатриотить оппозицию и показать, что на самом деле они-то истинные родители, а не коллективные Саакашвили, они должны будут в 5 раз больше критиковать открытие аэропорта как действие России на грузинской территории. И поэтому-то с аэропортом эти во многом задержки. И для меня, например, много здесь непонятного, какая будет реакция, как будем там мы реагировать на это и так далее. Я не нагнетаю, я не говорю, что там Грузия примет какие-то жесткие меры, там отменит закон об иноагентах и тут же побежит, значит, в НАТО, задрав штаны. Нет, не в этом дело. Просто в вопросе Абхазии натовский фактор, он имеет скорее второстепенное, чем первостепенное значение для Грузии. И Грузию я себе вне НАТО представляю, и даже где-то в объятиях Китая. Когда я про это говорил году в 2008, мне крутили у виска многие представители грузинских экспертных кругов, говорят, что это невозможно. Я говорил, что почему нет, вполне. А вот то, что грузинский политик от Абхазии откажется или от Южной Осетии, я представляю с трудом.
Поэтому вот этот момент, он еще может там где-то, значит, быть обозначен. Но Грузия не свернет авиасообщение с Россией после того, как Россия с Абхазии начнет его? Многое, повторюсь, будет зависеть и от внутренних раскладов, как отреагирует та же оппозиция в Грузии, ведь для нее тоже это может быть определенным подарком, да, ну-ка вот, смотрите, власть, оказывается, пророссийская, все проспала, продремала, а мы тут вот в колокол бьем, да, и так далее. Плюс, конечно, та же оппозиция, которая сейчас деморализована, дискредитирована, подавлена, раздавлена, да, но ей же тоже хочется пред новой американской администрацией, так сказать, продемонстрировать, что бдят и так далее. То есть тут вопросы есть. Немножко в сторону от этого сюжета, но мы его тоже забывать не должны, да, потому что, повторюсь, есть ситуация вот выборной кампании, есть более такие долгосрочные какие-то процессы, да, на которые тоже надо обращать внимание. Вы сказали такой тезис: кроме России никто денег не даст. Ну а как же вот мы можем видеть, читать, опять же, разные телеграм-каналы, которые пестуют турецкую угрозу в лице некоторых отдельных кандидатов. И вот если исходить из того, что Турция рассматривает Абхазию не как конкурента Антальи, а как свое какое-то возможное, один из своих возможных аватаров внешнеполитических, Понятно. то вот с этим как? Смотрите, здесь несколько факторов складываются. Первое, конечно, это активизация Турции в Евразии в целом, на Ближнем Востоке. Это впечатляющая история успехов. Да, Ливия, Сирия, это, конечно, и Кавказ. Да, мы можем видеть Азербайджан, мы можем видеть карабахскую историю, мы можем видеть усиление кооперации Турции с Украиной, странами Центральной Азии, активизацию тюркской интеграции, которая, в общем, долгое время, так сказать, пребывала в спящем состоянии, сейчас получает новые импульсы. Притом страны не тюркские проявляют интерес к этому: Венгрия, Таджикистан и так далее. И вот это в совокупности создает представление о таком бугимене Турции, которая вот может все. Но в реальности, если говорить про Абхазию, фактор турецкий весьма переоценен. Почему? Потому что Турция, она серьезного влияния пока, вот скажем так аккуратно, пока в Абхазии не имеет. Если мы посмотрим на экономические сюжеты, то вот до сирийской войны и вовлечения России туда, я имею в виду 15-й год, до вот этого противостояния Турции и России в небе над Сирией, помните, да? Извините, Сергей, а разве не в Турции живет 300 тысяч абхазов, мухаджир как раз? Вот, знаете, и имеют ли эти абхазы контакт с абхазскими абхазами? Значит, по поводу 300 тысяч это, конечно, преувеличение. Мы можем говорить, наверное, в каком-то смысле там 150-200 тысяч. Опять же, точное количество мы с вами не узнаем, поскольку в переписях не фиксируется эта этническая принадлежность. Люди помнят себя. Кто-то помнит, кто-то нет. Называют в переписи турками? Конечно. Есть религиозная идентичность, есть этническая турецкая. Более того, если мы посмотрим на историю республиканской Турции, кемалийская, вплоть до Эрдогана, вообще не приветствовалась вот эта этносекторальная такая вот традиция в делении, да, людей. Когда-то, выступая на конференциях, я в Абхазии, кстати говоря, говорил, что абхазы турецкие и вы — это два разных абхазских мира. А откуда интерес к Турции проистекает? Прежде всего, вот вы упомянули мухаджирство. Мухаджирство было в пределах Османской империи. Да, республиканская Турция — это немножко другой все-таки проект. Дальше, вот если мы с вами сейчас прерваться должны... Да, к сожалению, мы сейчас должны прерваться на выпуск новостей, и во второй части программы, уже с участием наших дорогих радиослушателей, продолжим обсуждать турецкое влияние в Закавказье, будущее Абхазии, будущее наших отношений. Оставайтесь с нами. У нас есть первый звонок. Марина Николаевна, здравствуйте, слушаем вас. Добрый вечер, Олег, добрый вечер, эксперт приглашенный. Вы знаете, я обратила внимание вот на что в ходе даже вашей беседы, и не только, что практически не говорится о том, что конкретно бывшие республики Советского Союза хотят конкретно от современной России. И поэтому, я думаю, возникает вопрос о том, почему некоторые из них ориентируются, например, на Турцию, гораздо более экономически слабую, чем Россия. Может быть, ваш эксперт скажет хотя бы одну, две, три позиции, что абхазы уже откровенно сформулировали, не то что откровенно, но, в общем, так, четко сформулировали, что бы они хотели от сотрудничества с Российской Федерацией. Спасибо. Так, запомнили. Нет, да, отвечаем. Тогда уже отвечаем
Сорвался еще один звонок. Понятно. Ну, во-первых, советские республики по-разному на что-то реагируют, да, и реакция там Азербайджана, Грузии или Абхазии на Турцию по-разному формулируется. Что хочет Абхазия? Ну, собственно говоря, гарантии безопасности. Это один из важнейших моментов. Почему, собственно, все кандидаты в президенты Абхазии говорят о своем пророссийском выборе абхазов, да? Есть, например, такой кандидат Олег Барциц, который предлагает базу ВМФ поставить в Абхазии. Это человек, который не идет в команде Бадра Гунба, да, о котором много говорили сегодня. Или, например, Адгур Ардзинба, главный бенефициар протестов, оппозиционер, которого у нас... Племянник первого президента. Он не племянник Как? все-таки, нет. Это фамилия, так сказать, да, общая, но... Я в нескольких источниках читал, что племянник. А Ардзинбы очень разные. Вот читаешь некоторых российских авторов, когда говорят о том, что вот Инал Ардзинба, это там брат Адгура Ардзинба, это известная фамилия да. и так далее. Даже да. не однофамильцы, как Ну, у нас шутят. говорили, да, в период гражданской войны, да, значит, так или иначе родственники, да, фамилия одна, но тут более сложная степень. Но вот его часто определяют как там антироссийского кандидата. Ну, слушайте, 5 лет он был министром экономики, вице-премьером. Имплементировал соглашение между Россией и Абхазией 2014 года. Вот его буквально недавно одно из интервью, он говорит, слушайте, ну вот в том числе мои сторонники там в СВО участвуют, например, и так далее. То есть найти абхазского какого-то кандидата, который выступал бы против России, невозможно. Отсюда почему? Гарантии безопасности. При этом, что абхазы, в отличие, например, Но, извините, Южной... Сергей, безопасности какой? Военной? А кроме военной еще, вот мы же начали с экономической безопасности, да? Ну, я начал с самое главное, да, потому что если военная будет порушена, Понятно. будет не до экономики. Да. Дальше, в плане экономики, абхазы, в отличие от Южной Осетии, да, все-таки выступают за реализацию своего собственного проекта с полным пониманием, что он будет очень сильно от России зависим, так или иначе. Республика ведь не просто находится в состоянии проблемном, да, она пережила конфликт, большие потери демографические, разрушение, вот вы говорите, советское Монте-Карло. Так советское Монте-Карло было возможно в рамках СССР, единого народно-хозяйственного комплекса, которого нет. И, конечно, в нынешних условиях помощь со стороны России, поддержка, инвестирование – это важно. И у нас, к сожалению, вот часто многие авторы, комментаторы позволяют такие, знаете, залихватские, я бы это назвал такие маркетизированные подходы. Да что это Абхазия, она ничего не дает, мы туда только деньги вбухиваем. Скажите, пожалуйста, вот когда мы говорим о наших детях или родителях, пожилых особенно, мы тоже так должны говорить? Да что эти дети, слушайте, ну они не дадут нам профита, будут они нам давать деньги через 20 лет, нет, никто не знает, поэтому пусть ходят голодом, да, или ну что родители, они уже все сделали, нас выкормили, поэтому сдадим их, так сказать, в дом престарелых, ну, наверное, такого человека посмотрят как на ненормального. Если мы говорим о том, что позиция Абхазии во многом замедлила движение Грузии в НАТО, или нам базы натовские были бы нужны в Очамчире, например, да, наверное, не нужны. А если так, все-таки надо тогда вкладываться определенным образом и в Абхазию. И убеждать, в том числе, наших партнеров, которые много чего боятся. Я так на всякий случай говорю. Абхазы потеряли почти 4% во время конфликта с Грузией своего населения. Да, у них есть фобии. Да, у них есть конспирология. Да, многие их экономические построения на уровне первого класса. Но надо объяснять. Объяснять и показывать разные альтернативы. Возвращаясь к Турции, повторюсь. Определенные иллюзии в начале 90-х у абхазов были, раз наши братья там вроде того есть, мы сейчас будем принимать там законы о репатриации, к нам приедут абхазы, так сказать, турки абхазского происхождения, и заживем замечательно. В результате, по разным оценкам, ну, в лучшем случае 1002 приехало, потому что вы приезжаете из страны, которая имеет признание, из страны достаточно все-таки по меркам региона Средиземноморского развитой, приезжаете в страну, разрушенную конфликтом, с непонятным статусом, с непонятным там, признают ваши дипломы или нет, и как вообще быть, без языка, без возможности как-то себя реализовать, но в лучшем случае какие-то мелкие гешефты. Поэтому не произошло этой массовой репатриации. Я начинал с того, что до 2015 года, до эскалации сирийского конфликта, примерно турецкие продукты, товары, это были 15% общего товарооборота. 15%. После 2015 года снизилось и это. В 90-е годы были там разные интересные, в кавычках, схемы, такие как Ткварчальский уголь, например, или Ткварчельский, вывозили из Абхазии в Турцию, или Красное дерево. Были там попытки открытия отелей, отель Есемин, например, открыли.
в Сухуми. Но это точечные вещи, это не какое-то серьезное постоянное присутствие Турции. Не так, как в Аджарии, где прям Да, конечно. Нью-Йорк построили уже. Аджария и Абхазия очень разные звонок. проекты. Юрий, Еще раз. Юрий, здравствуйте, говорите. Добрый вечер, Добрый. Юрий Москва. У меня чуть-чуть в сторону хотел бы вопрос задать. То, что мы печемся о правах абхазцев, это очень важно, это конечно. Но у меня другой вопрос. Абхазия живет за счет наших траншей, плюс малый весь бизнес, он живет за счет русских туристов. Других там, наверное, и практически и нет. Нет. И я постоянно слышу, не постоянно, но периодически я слышу, там семью в горах зарезали, там машину отжали, тут человек продал квартиру в Капотне в Москве, купил там дом, его погнали, хотя сперва говорили, что дом твой. Это мой знакомый, мой одноклассник по институту. Вот, дурачок. Остался без дома и без квартиры в результате. И так далее. А как права русских защищены там, на территории Абхазии? Разбираются ли, когда что-то случается с русским человеком, разбираются ли до конца? Сажают ли этого человека? Что наше Министерство озабоченных дел делает в это время, когда русских там наказывают, скажем так, и они страдают? Вот об этом бы хотелось узнать. Хорошо. Так, и все-таки я попробую еще дать возможность еще один вопрос задать человеку, который до нас много дозванивался. Олег, здравствуйте. Здравствуйте. Хотел тоже такой общий вопрос. Мне кажется, нужно максимально развивать отношения с Абхазией, не оглядываясь на Грузию. Так как от наших связей с Грузией имеет прежде всего выгоду сама Грузия. От экономических связей, дипотношений пока с ними тоже нету, с Грузией. У абхазов российские паспорта. Действительно, были разговоры про российскую военно-морскую базу в Абхазии. Мы большие экономические, оказываем экономическую, финансовую помощь Абхазии. Мы можем рассчитывать на принятие наших инвестиций, на то, что наши граждане могут и недвижимость покупать. Это же справедливо было бы. Вот в этом плане мы, оказывая помощь Абхазии экономическую, можем, естественно, аэропорт в Сухуми давно пора было открыть. Вот мы же можем рассчитывать на ответную реакцию со стороны, тем более абхазское общество, вы говорите, настроено пророссийски. Так почему же так медленно развиваются наши отношения, не открывается Абхазия для нас, для России, не для Турции, там не для кого-то еще, а для России, для россиян? Спасибо. Спасибо. Первый момент, на который хочу обратить внимание. Почему некоторые слушатели попытки разобраться в специфике Абхазии воспринимают как попечение об абхазских правах в ущерб русским? Это же не так. Мы же не ставим цель любой ценой через колено взять, подчинить, взять, так сказать, навязать чего-то. Но это можно сделать, просто получим нестабильную республику, какие-то проблемы, конфликты, в том числе рост криминала и так далее. Почему Абхазия не открывается? Так только же говорил я про проклятие 18%, про боятся, опасения. что у них все отберут, Боятся. что они станут меньшинством в Вы знаете, у меня был один знакомый, республике. я фамилию не буду называть, он был вице-премьером абхазского правительства, который в свое время, лет 10 назад, мне сказал: вот ты знаешь, если сюда придет Дерипаска, кто я такой здесь? Таксист. Вот его дословные слова, да? Мы можем это игнорировать? Наверное, нет. В этом надо разбираться системно и работать. Да, в расчете, что в перспективе, не здесь и сейчас, не сию секунду, не к 1 мая или там какому-то празднику, да, или круглой дате, но инвестиции откроются, и, может быть, в том числе и вещи, связанные с приобретением имущества. В этом-то проблема. Очень многие страны, кстати, это не только там Абхазия, у которой не до конца признанный статус, он частично признанный, оспоренный и Сколько так далее. стран признает? 7, кажется. Значит, на сегодняшний момент это Россия. Нет, уже меньше, да. Дальше наверное, больше нет. Никарагуа и Венесуэла, но тут есть тоже нюансы. Сирия? С Сирией сейчас большой вопрос, да, будет ли раньше признавала. Науру, маленькая страна в океане, признавала Тувалу, потом отзывала, как и Вануату, и так далее. Притом, если говорить про Никарагуа, это только президентские декреты без ратификации в парламенте. Венесуэла — это просто заявление устное Уго Чавеса. Куба, Зимбабве, Нет, КНДР. Куба, Зимбабве нет. Хотя были заходы и на Кубу, и на Сальвадор даже, когда там Фарабунда Марти фронт одно время правил, что может быть такие признания. Были определенные надежды на это, когда они в том числе не оправдались, вот и вопрос по России, да, возник.
Что касается проблем русских и так далее. Я прочитал, вот говорит товарищ о том, что какие-то есть инциденты. Или вот мой друг продал дом. Но прежде чем что-то продавать, наверное, неплохо бы ознакомиться с законодательством, с практикой в том числе. Иногда практика противоречит законодательству. Да? Ты пошел на рискованный бизнес и что-то потерял. Это плохо. Я очень сочувствую, на самом деле, человеку, который потерял дом, квартиру, вложенные деньги. Но если бы он выиграл, он бы, наверное, с нами не поделился своим выигрышем. Это тоже важно в этой ситуации. Надо быть взрослым, да? Что касается расшивания тех проблем, в том числе связанных с отъемом имущества и прочими вещами. Еще в бытность президентом Сергея Багапша, и когда там работал Семен Вячеславович Григорьев, наш первый посол, была создана совместная комиссия, которая, так сказать, индивидуально разбирала все кейсы. Что касается там наказаний, тоже и наказания есть. Да? Если бы там просто всех убивали и грабили, наверное, бы туда не было туристических потоков. И многое меняется. Я помню Абхазию, когда я туда приезжал в конце 90-х и ходил, зажигалкой я не курю вообще в принципе, да, но ходил, чтобы просто осветить себе дорогу, в темноте было невозможно. Я помню прекрасно один пункт интернета около республиканской больницы, куда надо было записываться дня за 3 и приходить ждать, пока детишки в Doom доиграют, и потом отправить электронное письмо просто в свой университет, да. Я помню это, и я помню Абхазию, и вижу Абхазию сегодняшнюю. Это и растущие отели, это и уровень сервиса, который не напоминает тот, который был 10-15 лет назад. Вы мне скажете, можно быстрее. Даже нужно быстрее, не просто можно. И проблемы с собственностью тоже нужно решать. Ключевые проблемы у абхазов, помимо того, что касается, допустим, вот этой повестки перехода от конфликта к модернизации, важная проблема законопослушания. Есть эта проблема, действительно. Многие считают, что закон, он, так сказать, как дышло, да, а если у меня брат еще и прокурор, вообще замечательно. Эта проблема самими абхазами осознается. То есть, если ты проводишь экспертное интервью, они говорят, что так, конечно, нельзя. Но дальше начинается практика, и оказывается, может быть, здесь вот чуть-чуть можно, и завтра мы начнем уже переход к закону, а лучше и послезавтра. Есть эти проблемы, но, подчеркну еще раз, только вдумчиво и совместно мы можем эти проблемы решать. Естественно, не таким образом, что мы там будем печься об абхазских проблемах, а русских не будем. Русские, которые там живут, это известные люди, там вот Александр Страничкин, например, который был вице-премьером какое-то время, который, наверное, один из лучших спецов вообще в абхазской энергетике, в принципе. Можно вспомнить там Надежду Венедиктову, известного правозащитника, журналиста и так далее. То есть сказать это, конечно, Юрий Воронов, который был вице-спикером абхазского парламента и историк, знавший абхазский язык, кстати, покойный он, к сожалению, ушел из жизни довольно рано, но вот русские тоже люди, которые принимают участие в абхазской жизни, в том числе. Нам несколько зачитаю сообщений, которые нам пришло на Телеграм. У меня в Сочи в многоквартирном доме не хватает электричества. Выставляют большой счет, свои люди сидят при свечах, а в Абхазию за наш счет электричество гонят. Хватит нас пугать базами НАТО и жить за наш счет. Такое сообщение. Давайте расскажите лучше про портрет в музее, который абхазы убирать не собираются по просьбе РФ. После убийства русских туристов в Абхазии это последняя страна, куда я рискну поехать отдыхать, тратить деньги и так дальше. Насчет опять вот убийств и криминальных инцидентов. Но когда они происходят в Таиланде, в Танзании, допустим, или в любой стране, в Вьетнаме и так далее, случаи воровства, я могу вам тоже назвать пример своих родственников в спектре от Шри-Ланки до Индии, которые подвергались разным воздействиям. Давайте никуда не ездить тут тогда. Портрет, мне кажется, интереснее всего. Да не портрет это, господи боже мой. Опять-таки, вот вы пытаетесь смотреть на любую историю с позиции человека с московского дивана. Извините, но ситуация имеет нюансы. Это не значит, что мне это нравится. Я не знаю про портрет, поэтому Олег, мне правда интересно. это не портрет, да. О чем идет речь? Речь идет о Республиканском музее. В Республиканском музее есть определенные фотографии, в том числе чеченских сепаратистов, там Шамиль Басаев и так далее, которые, понятно, их репутация. Да. Вспомнил, была такая тема. Здесь ведь важно понимать асимметрию восприятия, да, не превращаться в такого злого педагога, конечно, да, а понимать, я еще раз говорю, это не то, что Басаев тогда воевал за абхазов с грузинами. Да. Кстати, воевал и Гилаев. Потом была история, когда в 2001-м Гилаев уже вместе с грузинами делал рейд против абхазов в Кадровском ущелье. И все такое прочее. Ситуация эта будет решена, я убежден.
Понимаете, я сам, выступая вот не здесь, а выступая в Сухумском университете, говорил, что, ребята, вам надо делать выбор. Либо вы будете, так сказать, по-прежнему культ Басаева поддерживать, либо все-таки понимать, что Россия. Я это мог говорить и говорить публично там. Но при этом я понимаю, почему это происходит. Повторюсь, если ваш ребенок, например, получает двойки, вы его будете убивать или будете давать ему репетиторов, давать какие-то возможности и так далее? Пару слов про электричество. Вот пишут нам, гуманитарное электричество уходит в Абхазию, абхазы майнят там фермы, сделанные на это электричество. Есть такое дело, безусловно. То есть Абхазия сейчас превратилась в такую одну большую майнинговую ферму. Опять-таки, вот с этим начинают бороться постепенно. Я думаю, что здесь, наверное, и с нашей стороны определенная сталь в голосе должна быть. И понимание в самой абхазской элите. Есть проблема. Кто же говорит, что нет их? Но аргументы о том, что хватит нас пугать базами НАТО, да не вопрос. Понимаете, потом, когда у вас появятся, если не базы НАТО, то те же самые турецкие интересы. Тут не надо потом писать посты в Телеграме, как это все появилось. Потому что когда мы не занимались должным образом опять той же самой политикой памяти на Украине и в Беларуси, я подумаю, а как же так? Да, а вот так да, же? Да, а вот так же?